Так, ну смотрим, что у нас тут. Вчера сварили, холодец. Ну что, нормально. Аж запах вон чеснока аж. Ну, вареная картошка, вот горячая. И с холодным холодцом. Очень даже неплохо. Картошки у нас мало. Да ее можно и так. Вон с хреном или этим. Горчицей. Вот так вот. Ладно, пойдем на улицу посмотрим. Доброе утро всем. 22:02. Вот, 2022 года. Ну, одни двойки, да. Так, сильный ветер у нас на улице. 9:30 утра. +6. Сильный ветер. Но это всю ночь так было. Что-то громыхало где-то, и хрен знает, что там было. Ну, в смысле, как будто там крыши улетали откуда-то. Металл. Не знаю, у нас не видно ничего такого. Ну, хотя я только вышел. Вот. И неохота выходить-то туда никуда. Ну, +6, значит, ветер холодный. Бляха-муха. Это дождь. Отсюда я диван убрал. Так, что тут стоять-то? Ну, а что делать? Так, давай я вот посмотрю. Да, +6. А у нас там это, ну, профлист стоял. Упал. Ага. Ну, упал, да и ладно. Так, на машину тут еще не упал. Ну, вроде нет. И профлист стоял возле этой опорной стены. Ну, упал, да и ладно. Я в тапках вышел, надо было эти калоши одеть. Так, ворота закрыты, не закрыты. Ужас, что творится. Так, а с той стороны что у нас? Вон вода вперед. Туда куда-то уходит, хрень. Так, это крышка. Улетит, не летит. Ну что ее сюда ставить? Лежать чем-то.
Не знаю, целый день будет у нас. Вот. Говорят, что целый день. Ужасная погода. Такую погоду и собак не выпускают. Ну, Маруся, вот это вот, была на улице. Ночью, зараза, и спать не давала. Всю ночь тявкала. Пока не спустился, она еще не запустила ее. В округе вон собаки все тявкали. В округе все собаки тявкали. Ну да, ну везде громыхало. Нет, ну не так, что вот гром и молния. Как еще тут вот этот шифер не поднялся, этого сарая. Ну, хотя он советский шифер, тяжелый. Советских времен тут еще. Видно. Вот. Так, теперь надо ждать пакость от Кубань-Энерго. Авария будет на линии. Но электричество будут отключать, уж наверняка. Уж наверняка. Вот суббота сегодня, люди все дома отдыхают. У них аварии, ну как обычно. Ну вместе с этим, ну плюс электричеством, знаешь, и интернет пропадет. Ну раз нет электричества, значит интернета нет. Это понятно. Вот, отопление у меня включено. Вот, но я включил сейчас утром. Чтобы хоть что-то там нагреть. Ну хотя тепло дома. Чтобы что-то нагреть, значит, когда отключишь, чтобы хоть тепло было. Вот так коротко. Ну а что тут снимать? Плюс 6, завтра будет то есть плюс 8. Вот так они пишут. И тоже вот дожди. Сегодня целый день дожди. И сильный ветер. Завтра, послезавтра. Ну, в общем, непонятно, когда это все закончится. В городе Сочи. Мы же в Сочи живем. Ладно, ладно на этом. Всего доброго всем. Не болейте. Удачи.